Когда в Костре завершается смена, в лагерь выезжают сотрудники санитарно-эпидемиологической службы. В специальных костюмах они начинают готовить территорию к приезду отдыхающих. Накануне третьей завершающей летней смены здесь все по плану. Какие будут проведены работы? У нас будет проведена работа здесь всех корпусов, без исключения дератизация. Это борьба с грызунами. Затем будут обработаны все корпуса. Будет проведена дезинфекция. Дезинфекция – это уничтожение заразного начала. При этой обработке погибают все вирусы без исключения, туберкулезная палочка и все споровые. Потом будет проведена дезинфекция столовой и кухни. Дезинфекция – это борьба с членистоногими и насекомыми. И кухня будет обработана от летной формы мух. И в заключение будем делать вечером акарицидную обработку территории и лагерей и соединяющую их тропу. Акарицидная обработка – это борьба с иксодовыми клещами, которые разносят клещевой вирусный энцефалит. Заражаются люди, уже я говорила несколько раз и повторяю, пусть повторение мать учения, заражаются клещами с апреля месяца по сентябрь включительно. Заражение происходит при укусе или раздавливании насекомого в местах поражения кожи человека. Все препараты разрешены Минздравом и безопасны для человека и теплокровных животных. Специалисты проводят проверки обработанных территорий и выносят вердикт – клещей не обнаружено. Благодаря работе службы в городе сократилось количество пострадавших от укусов этих членистоногих. Укушенных на сегодняшний день по городу Котовску составляет 14 человек. Это в разы меньше по сравнению с июнем месяцем. В июне у нас было 39 человек, в этом месяце, в июле, в прошедшем, 14 человек, 12 человек взрослого населения и 2 ребенка. Свободных от этих кровососущих насекомых территорий в Котовске становится все больше. В ближайших планах обработка городского парка культуры и отдыха. Кроме того, в связи со сложной эпидемиологической ситуацией специалистами ведется регулярная дезинфекция организации жилых помещений по заявкам. До сих пор поступает, и не так их мало, все виды организации. Мы выезжаем очень часто сейчас в Тамбов. И не только вот где вывозят больного коронавирусом, сейчас очень многие делают профилактическую обработку. И она работает. У нас есть одна организация, которая вот второй год ни одного случая короны не зарегистрировали. Они каждые 2 недели делают профилактическую обработку. Оксана Леонова, Вадим Краснов, Котовские новости.